Несомненно, Китай является одним из лидеров глобального экономического развития. И в прошлом году ВВП Китая превысил 126 триллионов юаней. Рост ВВП составил 5,2%. Что же сделало руководство за этот год? Ну, очень много разных направлений. Мы, конечно, все не сможем осветить, наверное, сейчас. Но есть важные для нас аспекты. Например, Мировой валютный фонд оценивает вклад Китая в глобальное экономическое развитие на уровне более 30%. Это значит, что Китай является драйвером экономического роста. За счет чего? Да, несомненно, это развитие производств внутренних, это увеличение экспорта высокотехнологичной продукции. И за счет чего Китаю удается поддерживать такие темпы роста и показывать всему миру успехи в экономическом развитии.